Мы сейчас находимся в особом зале. Палуба корабля. Это палуба корабля. Мы ее сразу здесь чувствуем, видим. Но кроме этой темы, здесь еще основа темы – печатные станки. Разные другие станки, сверлильные, токарные и так далее. Вот. Я знаю, что в 1910 году Никифор Штейн купил у нерчинского купца вот эти станки. Да? Да. И Это точно? создал типографию. И тираж был, выпускалась, это еще при Белявском, 2 раза в неделю выпускалась газета тиражом в 1000 экземпляров. А сейчас наша газета 743. Как вы дали новую жизнь этому историческому станку? Вот позапрошлый год в аварийном состоянии находится 2-я школа, и происходит уплотнение всех зданий и сооружений. И районный архив перемещается в здание редакции, и этому уникальному оборудованию не находится места. Светлана Акимовна ставит меня в известность, что есть такое оборудование. Я подключаюсь, подключается и редакция газеты, и значит, нам удается это оборудование, кстати, очень тяжеленное. 1874 год, как его везли, я сюда его привез, он мне практически год стоял в фойе, но вот здесь сын, зять мне помогли его привезти, и вот я сейчас вам покажу всю технологию печати. Вот, Евгений Васильевич, да. Если бы мы были раньше с вами знакомы и занимались музейными делами, значит, мы бы спасли с вами станок печатный, германский, еще более старшего, чем этот. То есть, здесь и вот тот станок сдали на металлолом. То есть здесь к этому станку и редакция передала и шрифты, вот, различные шрифты, и краска, и все. Значит, здесь у нас все есть. То есть мы можем прокламации все здесь печатать. Вот такой мы вот такой сформировали мы различный уголок нашей редакции. То есть можно будет и снять вот такие газеты, и такие, динамики тоже развития. А сейчас я вот вам покажу. Ложу сюда листочек. Листочек ложился. Это все закрывалось. Крышка массивная, тяжелая, вот да? С противовесом даже, да? А-а-а. Это закатывалось сюда. Сюда вот так закатывалось. Как будто бы в русскую печку. Ну, Сейчас. помогай. Вот это, да? Тянуть. Раз. Все. Опускаем. Эту выкатываем. Специальная ручка. Да, выкатываем, открываем. Ну, конечно, намазан. Ну, вот так получилось. Ну, вот такой текст получается. На этом станке печатали, очевидно, воззвания, листовки или что? Видите? Бланки. Бланки. Вот с редакцией я разговаривал, даже если когда не было электроэнергии, то советская ДБК выпускался на станке. Различные шрифты, да? Такие шрифты. Да, набрать можно. Вот видите, такие шрифты. Значит, а здесь вот, да, здесь уже другой формат. Здесь, пожалуйста, да, корабли тоже печатались. Вот я вам где-то дарила да, кораблик, вот портреты, да, то есть это другая форма печати. Вот, значит, тоже вот набор такой вырезанный. Вот здесь техника. Эту технику передали в Сретенский отдел милиции тогда еще. Конечно, моя мечта весь ряд этих мотоциклов советских собрать. Здесь нет Минска, нет Восхода, нет Ковровца, нет Иж-планета, Иж-Юпитер. Очень большая серия мотоциклов. Ну, моя мечта, значит, вот собрать, но уже бесполезно. Этот вот мотокартинг я привез с Дома детского творчества в Сретенска. Там сохранился. Это лодочные моторы. С ребятами работали. Лодочных стационарных моторов. Значит, с черной, там в экспедиции работали. Местные жители нам передали.